Всем привет! Автомобиль Toyota Avensis, 25 кузов. Столкнулся я с такой проблемой, что при регулировке водительского сидения наблюдаются посторонние такие раздражающие звуки, писки, трески. И выглядит и звучит это так. Для решения этой проблемы есть небольшая хитрость. Дело в том, что спереди, внизу, есть две гайки. Вот одна слева, вот она, вверху. Вторая справа. Вот она. Их нужно ослабить. Ну, левую я уже ослабил. Теперь ослабим правую. Немножко ослабляем ее. И теперь наблюдаем. Все, никаких скрипов, никаких тресков. Да, и для удобства, так как на данном автомобиле нет памяти сидений, вы можете сделать из малярного скотча вот такие метки. Когда закончите работу, совместите их и сорвете. Всем спасибо.